Читали пионеры мне речевку. Не в обиде я, а встал плечу плечом. В позу раком на прополку грядки, на борьбу со штатовским жуком. Чтоб зимою было все в порядке, в плане картофана с огурцом. Вместо водки будет самогон. Сервелат на сало сменит Агропром. Мы еще посмотрим, кто без соли будет что-то где-то доедать. Повышаем мы пороги боли, вдруг заставит силой воевать. Не было времен хороших у России, и хорошего никто давно не ждет. Не было войны, как старцы говорили, не были богаты, нищими помрем. Таскай безнадега волей злою, поголовно всем в Европу не сбежать. Гордо реют флаги над страною, нашим бабам здесь еще рожать. А пока годили-дорядили, поезд наш давно сошел с пути. С рельсов прямо в бездну уходили, он не смог к коммунизму привести. Подшаманили да подлатали наш разбитый в хлам локомотив, и теперь по рельсам ковыляет бесконечно, беспросветно.